Есть вещи в жизни, которые невозможно подделать, сфабриковать или насильно добиться. Некоторые переживания могут быть доступны лишь тогда, когда ты входишь в вибрационное состояние более высокого уровня, где жизнь начинает отвечать иначе, где воздух становится легче, разговоры глубже, а сама реальность, казалось бы, складывается в твою пользу. Сегодня вы узнаете о 5 вещах, которые испытывают только люди с высокой вибрацией. Это явление настолько отчетливы и глубоки, что, будучи распознанными, они навсегда меняют ваше восприятие себя и окружающего мира. Жизнь на высоких вибрациях – это не просто позитивное настроение или поверхностная радость, это жизнь в повышенном состоянии бытия, когда подлинность, внутренняя гармония и духовное равновесие излучаются наружу, словно маяк. И когда вы живете на этом уровне, вы не просто наблюдаете жизнь, вы формируете ее. Эти 5 признаков не абстрактные теории, а реальные и ощутимые переживания, которые проявляются, когда ваша внутренняя чистота соответствует высшему ритму бытия. Когда ваша вибрация возрастает, растет и ваше присутствие. Вы становитесь магнитом, притягивающим внимание без единого слова. Люди невольно обращают на вас внимание не из-за вашей внешности, а потому, что они ощущают вашу энергетическую ауру, невидимую, но неоспоримую, напоминающую маяк в густом тумане, притягивающий корабли к вашему причалу без всяких усилий с вашей стороны. Это вибрационная частота вашего «я», говорящая до того, как вы произнесете хоть слово. Энергия, которую вы излучаете, не прячется за улыбками или жестами, она рассеивается вокруг вас, чувствуясь в комнате еще до того, как вы выйдете, и остается после вашего ухода. Люди могут невольно оборачиваться, не осознавая причины, словно вы, как свеча в темном коридоре, скромны, но неотразимы. Ваш энергетический поле становится отражением вашего внутреннего спокойствия, эмоциональной ясности и духовного равновесия, которое вызывает у окружающих ощущение отсутствия хаоса, притягивая их к вашему спокойствию. Подумайте о том, как люди собираются возле камина в холодный вечер не ради пламени, а ради тепла, которое оно дает. Это тепло – ваша вибрационная частота. Ваша аура становится нежным приглашением для других покинуть свои бурные эмоции и окунуться в вашу гармонию, пусть даже на мгновение. Неосознанно вы влияете на энергетическую атмосферу везде, куда бы ни пошли. Это магнитное присутствие не существует отдельно, оно подпитывается глубоким, священным балансом внутри вас. Люди с высокой вибрацией отличаются тем, что гармонично объединяют божественные мужские и женские энергии, инь и янь бытия, сплетенные в единое целое. Вы, вероятно, заметили, что по мере того, как ваша вибрация повышается, ваше внутреннее состояние перестает быть разрозненным между действием и сдачей, силой и нежностью. Вместо этого эти силы перетекают через вас в едином ритме, вы обладаете уверенностью без агрессии, мягкостью без слабости. Божественная женственность проявляется в вашей открытости, любви к себе, уязвимости и способности принимать дары жизни без страха. В то же время божественная мужественность выражается в вашей храбрости, решительности и духе защиты, но не через доминирование, а через уверенное управление собственной жизнью. Эти энергии дополняют друг друга, создавая симфонию сбалансированного самовыражения, которая выходит за рамки слов, как настроенный грандиозный рояль, когда как низкие, так и высокие ноты звучат в идеальной гармонии. Музыка становится не просто звуком, а переживанием, и ваше энергетическое поле отражает этот музыкальный баланс, который окружающие непроизвольно ощущают. Ваш внутренний конфликт исчезает, вы становитесь целостными, и эта целостность излучается наружу, приглашая других пробудить ту же гармонию внутри себя. Однако этот сияющий баланс не всегда вызывает восхищение, зачастую он становится зеркалом, с которым не каждый готов столкнуться. Чем больше вы следуете своей правде, тем сильнее вы невольно раздражаете тех, кто цепляется за ложь. Токсичные личности, те, кто питается манипуляциями, контролем или негативом, находят вашу искренность тревожной.
Ваша энергия обнажает трещины в их иллюзиях. Это не потому, что вы намеренно хотите провоцировать, а потому, что ваше неподдельное присутствие, крепкое и неподдельное, освещает те тени, которые другие предпочли бы скрыть. Как чистый ручей, пробегающий мимо застоявшихся вод, ваша подлинность волнует то, что долго оставалось скрытым под поверхностью. Часто люди реагируют не столько на вас, сколько на дискомфорт, который вызывает свет вашего «я» внутри них. Древний стоический философ Эпиктет однажды сказал, что если хочешь совершенствоваться, будь готовым быть воспринятым как глупый и невежественный. В вашем случае вас могут не назвать глупцом, но непременно неправильно понять, осудить или даже возненавидеть не за то, кто вы есть, а за неразрешенные внутренние смятения, которые вы отражаете в других. И все же это необходимая часть жизни на высокой вибрационной частоте. Ваша энергия очищает, даже если вызывает раздражение. Интересно, что когда одни люди сопротивляются, другие сразу же распознают вашу энергию без подозрений. Животные особенно хорошо реагируют на частоту высокой вибрации, их инстинкты обходят слова и социальные маски, настроившись напрямую на ту частоту, которую вы несете. Вы, вероятно, замечали, как животные тянутся к вам, уютно устраиваясь в вашем присутствии, ощущая не угрозу, а только спокойствие. Эта связь не выучена, она чувствуется интуитивно. Животные свободны от умственного шума, который затемняет человеческое восприятие. Они реагируют на реальность, когда вы действуете на высокой частоте, они легко это ощущают, притягиваясь к вашему спокойствию, ясности и состраданию. Они доверяют вам не из-за внешности или поведения, а потому что ваша энергия исходит естественно, без усилий и намерений. Притча из древневосточной философии рассказывает о мудреце, который бродил по лесам без страха, и каждое животное видело в нем не человека, а воплощение гармонии. Вы носите эту гармонию в себе, ваше энергетическое поле говорит без слов, напрямую обращаясь к инстинктам существ, которые распознают чистоту, когда ощущают ее. И в те тихие моменты, когда птица задерживается подольше или бездомная кошка сворачивается у ваших ног, вы вспоминаете о невидимой силе вибрационного соответствия. Этот невидимый диалог не ограничивается животными, он распространяется и на людей. Высокая вибрационная частота создает настоящий оазис в человеческом облике, где незнакомцы чувствуют потребность поделиться своими историями не из любопытства, а потому, что что-то в вашей энергии шепчет: «Здесь безопасно». Вы, возможно, сталкивались с тем, как случайная встреча неожиданно превращалась в доверительное признание, как непринужденное общение перерастало в глубину уязвимости. Ваше присутствие снимает маски, которые люди вынуждены носить. Вам не нужно специально расспрашивать, ваша энергия тихо приглашает к подлинности, позволяя тем, кто несет груз секретов или борьбу, осознать, что в вашем присутствии исчезают осуждения, а пространство для честности расширяется. Как говорится в даосской традиции, когда мудрец входит в комнату, становится легче дышать. Вы становитесь таким мудрецом не по титулу, а по бытию. Ваша вибрация облегчает невидимую ношу, которую несут другие, и когда люди рассказывают свои истории, вы становитесь зеркалом, убежищем и иногда даже катализатором исцеления не через усилия, а через простое бытие. Жить на высокой вибрационной частоте – это не бегство от обыденного мира, а его преобразование изнутри. Каждый из сегодняшних признаков не просто индикатор духовного статуса, а приглашение осознать силу, которую вы имеете для влияния, исцеления, вдохновения и вызова. Ваша вибрационная частота – это ваша подпись в этом мире, говорящая за вас до того, как вы произнесете хоть слово. Она открывает двери, о существовании которых вы и не подозревали, и оставляет неизгладимый след в каждой встреченной душе. Жизнь на высокой вибрационной частоте – это не дар, предназначенный избранным, а путь, открытый для всех, кто решит по нему идти. Признание этих знаков внутри себя – это не просто наблюдение, а возвращение к тому, кем вы действительно являетесь.
Если вам близка эта тема, подписывайтесь на наш канал и оставляйте комментарии по этому вопросу. Ваше мнение и поддержка помогут нам продолжать делиться полезной информацией.